Какие масла подделывают чаще всего? По оценкам специалистов, до 30% всех масел в России поддельные. Под видом хорошего моторного масла может быть обычная минералка или даже очищенная отработка, которая убьет ваш двигатель. Здесь все просто. Чем популярнее масло, тем больше подделок. От себя отмечу 3 бренда. Первое место Lukoil, второе место Shell и третье место Castrol. А если хотите, чтобы ваш автомобиль был всегда исправен, обязательно подпишитесь.